Вітаю вас! Ми знову на зупинках міста і знову ставимо питання мешканцям кривого рогу. Чи може подружитись актор з чекістом? Питання може і не філософське, але є місце, яке об'єднує ці дві іпостасії та філософію, ну хоча б географічно. Здравствуйте, а можна вам парочку вопросов задати? Вас не напугали? Це очень штраф і очень просте вопроси. Серед, на какой остановке мы с вами находимся? На, на, какой? На дружбе. Дружба. Скажите, на какой остановке мы с вами находимся? Остановка дружба. Зупинка дружба. Да, Остановка дружба. Какие вопросы? На какой остановке мы с вами находимся? На дружбе. На дружбе. В смысле? на дружбе. Здравствуйте. А можно вам парочку вопросов задать? Очень быстро. Ну давайте. Скажите, а на какой остановке мы с вами находимся? Дружба. А почему она так называется? Откуда я знаю? А потому что был кинотеатр Дружба. Ну значит какая-то нас. кто-то назвали его, поэтому Ваша называется. Ваша маршрутка. Извините. Пожалуйста. Ваша маршрутка. Да, да все хорошо пути вам. До свидания. Был кинотеатр, который сейчас сделали домом творчества. А раньше был кинотеатр, любимый кинотеатр. Ну, раньше тут был большой кинотеатр Дружба и так и назвали. Есть него, да? Да, понятия не имею. Я не в курсе. Понятия не имею. Ну есть небольшое предположение, что как-то ну Здесь поселок организовывался, как бы здесь все национальности как бы были. А, как, тут как бы и дружба цыгане, народа? Да, да, да. А и здесь... молдаване тут, когда он организовывался. Поэтому, скорее всего, ну, из этих соображений, ну, От так народа, да? Как да. Как? Да, да. Потому что бывший кинотеатр. В честь кинотеатра, думаете, да? Да, да, да. С кем из актеров или актрис вы бы хотели подружиться? Наверное, с Анжелиной Джоли. А почему с ней? Ну, не знаю, она такая умная. Я думал, чтобы подобраться к Брэду Питту. Нет, Нет. мне не нравится Брэд Питт. Алису Фрейнлих. Вот с ней бы я хотела встретиться. Никогда не было такого желания? Нет. Роберт Денир может. Роберт Денир? Да. Пусть будет Чанин Татом. Подружиться с Киану Ривзом. А почему? Он мне нравится. Просто физически или Нет, просто актер мне нравится. Мне нравится Микки Рур, Микки Рур? да актриса. Ну, актриса. Да, много, конечно, отдал бы, чтобы с Анджелиной Джоли пообщаться вечерком в непринужденной обстановке. Если бы как-то переназвать эту остановку, как бы она могла называться? Миллион вариантов. Хотя бы несколько, три хотя бы. Три. Да, топ-три вариантов, как можно назвать эту остановку? 20-го съезда коммунистической партии. Отлично, это первый. Первый. Второй. Ну, 18-й, 19-й тоже. Дружба. Дружба, так бы и осталось. Ну Да, зачем не новое название? То есть, ну, классное название. Прикольное. Ну, можно назвать, и даже спортивное, вот по комплексу. Вот, назвать. Нет. Ну, тут есть отличный бассейн. Остановка бассейна, да? Да, отлично. Выходить только в плавках. Да, нормально. Сбор блатных и шайка нищих. Вот именно подходит это название. Сейчас, да. Дружба – отличное название. У нас сейчас как раз не хватает именно дружеских отношений между, скажем так, Западом и Востоком. Хотя я только приехала из Западной Украины, и там очень дружелюбные люди. Давайте назовем «Дружба между Востоком и Западом». Давайте. Отлично, давай. Отличное название. Отличное название. Вийшовши із кінотеатру, потрапляєш на вулицю, названу ім'ям такого чолов'яги, про якого можна було б зняти як історичний, так і пригодницький фільм. Якщо, звичайно, знаєш, ким він був. Здравствуйте, а можна вам парочку просто задати? Скажіть, на якій вулиці ми знаходимося? Кирилленко. Чесно сказати, я не знаю. А я поспішу Кірі. А? Кири. Подскажу. Кири. Кириленко. Кириленко. Кириленко? Какой дать вам интервью? Давайте. Скажите, да. Я... Скажите, как да. улица называется, на которой мы находимся? Это. Я сейчас посмотрю, да. Кириленко. Мне, конечно, стыдно, что я не знаю, но я думаю, или, или поэт, или. Или какой-то. Или чекист. Ди... Какой-то деятель, я думаю. Да? Да. Кириленко это в советские времена был какой-то там политический деятель. Кириленко это мужик, да. Ага, да. Ну, <с <с ну, <с мы уже подбираемся да, к сути, кто да. такой Кириленко. Мужик был, да. Такой, И что он да. делал? Как он жил, да. Что он делал? Жил, да. Понятия не имею. Ну, он мог быть писателем там? Нет, скорее всего, нет. Чекист? Скорее всего. Приблизительно в каком году эта улица была основана? Вот так, если визуально. Посмотреть. Если, если визуально, где-то лет 35 назад. Молодо выглядит, то есть, улица. Да, да. В 50-х годах. Ну, лет 30. Лет 30, да? То есть mm -hmm. молодо выглядит улица. В принципе, да. Судя по домам. Ну, где-то в 17-м, да. Вы думаете, в 17-м? 17-м, да. Она так старо выглядит. Конечно, это же, смотрите, деревьям сколько вот, да. Деревья высокие уже. А, ну. а вы по деревьям определяете э, возраст улицы? Ну, если дерево высокое, значит и улица уже сколько, дереву сколько лет, да. А, ну. я понял. Скажите, а если переименовать эту улицу э, с Кириленко в улицу Приключенческую, подойдет ей такое название? Д думаю, нет. Подождите, а мы сейчас к вам подойдем. Думаю, нет, потому что надо такого, который больше заслуживает, мне кажется. Приключенческая это как-то. Ну, не серьезно. Если переименовать улицу Кириленко в улицу Приключенческую, хорошая идея. Не очень. Почему? Не нравится мне название такое. эти названия как-то мне роли не играют. Приключенческую, да. да. Ну, у вас вообще хорошие идеи, да. У вас вообще идеи. На враду я не прошел, представляете? Идеи замечательные. Хорошие, я попал. ваши идеи поддерживаю. Если шоу вы где-то будете, возьмите меня этим хотя бы этим. Писарем, да, вот это писать. Писарем. Да, писарем. Идея у вас хорошая, да. Эти все улицы надо. Судячи з всего, это самый дружний район нашего места, потому что мы шли с зупинки под названием Дружба, прошли метров 700 и снова дійшли до зупинки под названием Дружба. На какой остановке мы находимся? Ну, я знаю, я с Батуринской на Дружбе. Остановка Дружба. На остановке. Да. Так, дружба здесь. А я сейчас без понятия. Ну не Почта Дружба это точно. А как? Почта. Почта раньше называлась? Да, это ж не дружба, дружба за углом и там, и там. А, тут, а, там... а написано, написано кинотеатр дружба. Да, кинотеатр да. дружба, это вот та остановка, да? которая за углом. А да. и на этой тоже написано, кстати, кинотеатр дружба. Ну, значит, так и есть. Скажите, а это вообще дружелюбный район? Здесь можно с кем-то подружиться? А, а откуда я знаю? Я же не тут, я с Батуринской. Подружиться можно где хочешь. Да? Нормальные районы в всю жизнь живут. Будут, да. Люди и да. Конечно, тут да? все хорошие, дружные люди. А приблизительно время, в какое можно дружить с людьми? Не днем, вечером, ночью спать. Ночью ну, тут можно с кем-то подружиться. Ночью нет, ночью уже все спят. Конечно, да, Здесь друзей много можно найти. А вечером? Вечером поменьше. Ну что ж, а оси третья, зупинка яка тоже называется дружба. А как она называется, эта остановка? Дружба. Дружба. А ты знаешь, почему она так называется? Потому что, ж... я не, не знаю. Не знаешь? А тут кинотеатр раньше был дружба, поэтому назвали. Кинотеатр, дружба. Он в честь знает... кинотеатра, да? Да. Если переименовать эту остановку, тут вообще в районе три остановки под названием дружба. Если эту переименовать как-то по-другому назвать, как бы она называлась? Дружба народов. Ну що, друзі, що ми дізналися з нашої сьогоднішньої прогулянки? Що район дружби це дуже дружелюбний район. Тут можна з багатьма людьми подружитися, що тут е, одні зупинки дружба, куди б ви не пішли, і що вулицю Кириленка, в принципі, то перейменовувати і не треба, і виглядає вона досить молодо. Це була програма від зупинки до зупинки. Дивіться нас, дізнавайте щось нове про рідне місто, та, звичайно ж, подорожуйте. Бувайте, до нових зустрічей! Аню, да, на спустим, спустим. Давайте мы вам, там мы вам парочку вопросов зададим. Мы... жвачку тогда продайте мне. <с Хотя <с бы жвачку <с продайте. Здравствуйте, а можно вам парочку вопросов задать? Это очень быстро. Нет, хорошо, пути, хорошего дня. Можно вам парочку вопросов задать? Нет. Пошла череда отказов. Можно парочку вопросов задать? По поводу этой остановки. Оператор не сливает. Да. Оказывается, я боявся сюди їхати. Це <рес> Вийшовши з кінотеатру, потрапляєш на вулицю, названу в честь такого чолов'яги, про якого можна зняти як... Та що ж такое? Прик... Як приключення з кінопроєкту? Пригоди. Пригодний з